И снова здравствуйте, и снова мы в эфире. Сегодня такая немножко необычная тематика. Что делать, если женщина храпит? Проблемные ночи, сложно выспаться и как все это решить? Порой некоторые вопросы зрителей, читателей, то есть это ранее опубликовались там видеоматериалы, статьи, посты, ну и комментарии пишут. И с периодичностью, когда читаю вот эти комментарии, их огромное количество стало попадаться вот по этой тематике. Я просто выписал для себя три основные, которые попадаются с периодичностью. И мне порой они ставят в тупик. Я понимаю, я сперва воспринимал это в шутку, потом смотрю, что кого-то это действительно так очень сильно интересует, а оказалось, что это с разных регионов люди пишут, а даже бывает с разных стран. И оказывается, это такая межнациональная проблема, с которой могут сталкиваться, наверное, это проблема мужчины в основном пишут. Ну, бывает и женщины пишут такие комментарии, но в основном мужики. Первый вопрос. Храп это только удел мужиков или женщины тоже храпят? Однозначно, что женщины тоже храпят. Я думаю, те, кто вообще писал вот этот вопрос, естественно, с этим столкнулись. Не просто же так, что вот дай поинтересуюсь, вот делать мне нечего, поинтересуюсь узнать, храпят ли женщины. Однозначно храпят. Второе. Проблема, когда женщина храпит как медведь в зимовке или еще кто-то там, то есть как другой там зверь, не только как медведь. Наверное, да. Я думаю, от мужика вроде бы можно ожидать в большей степени, что он там храпит где угодно, где он там не уснул. Опять же, не все. Но если женщина храпит, как минимум это смотрится странно. Как максимум это огромный раздражитель для всех окружающих. По крайней мере, я так думаю. Третье. Как сделать, чтобы девушка перестала храпеть? По крайней мере, я так мыслю. Наверное, как минимум, если она вот спит и храпит, как минимум тыкнуть в нее пальцем, чтобы она проснулась и не храпела, потому что в основном храпят во сне. Это, по крайней мере, я так мыслю. Если же это не помогает, тогда, наверное, столкнуть посильнее ее, чтобы она проснулась точно. Третье, наверное же, провести с ней некую разъяснительную беседу, что храпеть не очень таки хорошо. Но она может привести контраргументы, сказать, ты тоже храпишь, и вот здесь тупиковая какая-то получится ситуация. А если вполне серьезно, то если полностью избавиться от храпа, то сейчас существует множество медицинских процедур, которые там что-то там потрясают, и люди перестают храпеть. Это банально простейшая операция, делается во всех субъектах нашей необъятной страны. Это нужно прежде всего проконсультироваться с медиками. Это, опять же, то, с чем я вот в жизни сталкивался, то, что вот люди, которые это делали. Так ли это или не так, не могу ответить. По крайней мере, я так мыслю. На данный момент у меня, в принципе, все по данному материалу. Все, кто смотрит, обязательно подпишитесь на канал, прокомментируйте, поставьте лайк. Вместе мы можем обсуждать любые тематики. Внизу под видео есть ссылки в описании WhatsApp, Telegram, электронная почта. Всем большое спасибо за просмотр. До свидания.